продуманное. Сегодня окружающие будут провоцировать рыб на ошибочные и неуместные действия. Вечер идеально подходит. Еще вот он, сука, делает, жмут друг друга, долбоёб. О, бля! Ёпан. А у нас есть, кстати, регистратор. Все, сняли. У нас есть регистратор. Ёб твою мать! Эх, на-на! Вот что видишь. Нет, я сказала. Ебать. Ёб твою мать, блядь. Ну вот все, приехал. Ой, блядь. Для выплаты жалования наемной шведской армии, призванной на помощь для борьбы с поляками, из государственной сокровищницы в переплавку на монетный двор было отправлено множество золотых предметов и среди... Бляденько, смотри, сейчас съемки. На, нахуй, тихо, тормози, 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 Серега, тормози. Вот это дебил, блядь. Это вот этот на короле долбоёб ебаный. У меня на регистратор сняло, прикинь. Блин. Такое. Пидорас, сука. Блядь! Ты долбоёб! Ох, нифига себе. Есть. Песня новая, сердце нервное, длинноногая. Друг без друга прожить и как ты самый опасный. Остановись. Стой, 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 стой. Фу, блядь. Какая? Ну, пока это. О, регистратор занес. Я не понял, откуда он взял? Сверху спускался.
Козел. Боже, какой идиот! Что за придурки, а? Все, глянь, как клеился. Конечно, тепло. А если еще и сервис в подарок? Сервис в подарок? Вот это Сармат шот! Первый официальный дилер Kia в Новосибирске, автоцентр Сармат. Двойная выгода за трейд-ин, каско. Кивнул на прощание и ушел. Леон пригласил Филиппа на ужин. «Слушай, а вот этот наш Роберт Берман?» — спросил осторожно. 455 рублей и при повторной покупке на 455 рублей получив скидку 45 рублей. От Екатерины. Лав Радио, мое любимое радио. С Новым годом! Спасибо огромное. Спасибо за ежедневно отличное настроение и хорошую музыку. Хочу поздравить с днем рождения Иванову Анжелику. Пожелать... Дебил, блядь, тупоголовый нахуй. Что там, короче? Опа! Красавчик. Пойти выпить кофе не с кем, посадить не с кем, в ЦУМ за сапогами не с кем даже. Сука! Гонщик. Ай-яй-яй, не проскочили. О, гляньте, что творится. Блядь, тормозите. Все. Ну его нахуй. Ой, извините, заматываю. Гляньте, блядь. Позвоните. Куда? Долбоёб, блядь, сука. Останавливай машину! Останавливай! Останавливай, это пиво! Мужик собирает бутылки целые. Сука, блядь! Пиздец, нахуй.